Стиральная машина Мили. Барабан вращается восьмеркой и трется о манжету люка, постепенно стирая ее. Проект Ямастер исправит это. После разборки машины это биение стало еще более очевидным. На этом этапе уже можно понять, что проблема не только и не столько в подшипниках, сколько в крестовине барабана, либо в кривом вале. Разборка бака показала, что крестовина барабана была съедена средствами от накипи. Металл крестовины остался в самом баке. При демонтаже один луч крестовины и вовсе сломался. Крестовина требует замены. По ржавчине можно понять, что сальник пришел в негодность и вода уже начала разрушать подшипники. После замены подшипников, сальника и крестовины машина работает штатно. Здесь вы наглядно увидели последствия многолетнего использования средств от накипи, в том числе лимонной кислоты. При этом польза от них очень сомнительна. С вами был проект Ямастер.